Благодаря нашим волонтерам продукты не обеспечены вдовы, они передают продукты переселенцам. Сейчас главная их проблема – это техника. Зная это и проводя еженедельные акции по продуктам, и зная, сколько мы передаем ребятам, как бы стал вопрос вот совместно с нашим военкомом и вообще потребностями ребятам очень остро стоял вопрос по поводу, что негде помыться в этих условиях, в которых они перебывают, и уже, скажем так, с болезнями определенными, с ревматизмом, с таблетками, которые мы отсылаем ребятам по поводу ну, костей в общем, и простудных заболеваний, стал вопрос о том, как все это скажем так, предупредить. Поэтому значит, была вот такая идея приобрести автобан. Не приобрести, а передать автобан. Вот. Значит, в течение 15 числа мы ее передали. Вот. Это был эшелон, мы грузили на эшелон, дабы, скажем так, избежать огромных затрат по перемещению в зону АТО этой бани, поскольку очень много она бензина потребляет. Вот. Значит, э, на сегодняшний день по э, собранным средствам мы выходим на цифру 90 тысяч. Вот. То есть э, еще около 20 тысяч мы должны дособирать. Но благодаря нашим черниговчанам, вот, людям, предпринимателям, проведение акций разных, Выходим на такого вот. На сегодняшний день, сегодня я общалась с зампотеком. Э, Замповорожены, зам зам Быка Андрей Михайлович, можно. Спрашивала, как э, банька наша целая, все ли нормально, ребята пользуются. Да, все, спасибо, сказали, есть проблема по бане, нету денег Поэтому надо